Стою, любуюсь облаками на каменистом берегу. Порою, кажется, руками я облака достать могу. Струится дымка золотая, и птичий хор звенит в тиши. Очарование Алтая, как обновление души, как утоленье вечной жажды, как светлой радости обывал. И счастлив тот, кто хоть однажды в горах Алтая побывал, кто видел горные долины, раздолье утренней зари и скалы, будто из былины, восставшие богатыри. А мысль витает непростая, и сам не знаю почему, есть притяжение Алтая, нет объяснения ему.